Квадрику-то чё полному приводу, блин? Он и на лысой, по-моему, тут заедет. Когда было выгоняя, ты легко тут поднялся? Угу. А ты кто вообще тут дорогу делал? А как все гонщики ездят? Сейчас модно, да? Дэн, Снимать. с разгона! А у него С разогнался. поворота, с разгона, И вторую! вот по вот этой колее иди. Не надо, нормально! А, да. Прикалываются? Подкалывают, да? Угу.